Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам, и крепкого здоровья. А здоровье можно улучшить в эти хмурые, холодные осенние дни с помощью вот этих ярких, оранжевых, желто-солнечных плодов хурмы. Это растение растет и плодоносит в субтропических странах, в теплых странах Европы. И теперь это растение, кстати, и в странах Закавказья, откуда к нам привозят плоды этого уникального растения, но теперь эти растения растут и на юге, и в центре Украины. У нас вот на юге Украины, на юге Одесской области, нынче хурма уже привычное дело во многих садах дачников, огородников, садоводов. Вот только мы с Александром Федоровичем долго-долго готовились к тому, чтобы выделить место этому уникальному и полезному растению. У наших коллег, друзей, садоводов уже несколько лет деревья хурмы хорошо плодоносят. Хороший пример. Причем хурма довольно-таки урожайное садовое растение, и мы это видим. Селекционеры сейчас создали уже новые, перспективные, морозостойкие сорта, которые выдерживают морозы до минус 25, минус 30 градусов. И мы воочию увидели на примере наших коллег-садоводов, что это растение без укрытия растет и развивается при понижении температур зимой. Вот у нас минус 18, минус 20 иногда бывает. Хотя редко, но бывают. Пример и опыт друзей дали нам своеобразный толчок к важному решению. И мы теперь высаживаем саженцы хурмы нескольких сортов в нашем саду. Но сегодняшнее видео не о технологии выращивания, хотя есть свои особенности, и с ними нас ознакомили наши друзья. А это видео о способах подготовки плодов хурмы к съеданию с большим наслаждением. Ведь из-за высокого содержания в несозревших плодах вещества, которое называется танин, хурма имеет вот этот терпкий вкус. При покупке хурмы мы всегда искали плоды с приятным, нежным вкусом. Но это бывает редко. А оказывается, что несозревшие плоды можно в домашних условиях сделать сладкими, нежными. Наши друзья Мария, Юрий и Павел, которые имеют уже опыт выращивания хурмы и потребления плодов, причем они удлиняют потребление плодов в течение зимы. Вот они поделились своим опытом по приготовлению пищи богов из терпких плодов хурмы. Первый способ заключается в следующем. Это способ не для долгого хранения, но для быстрого созревания в течение нескольких дней. Итак, первый способ заключается в следующем. В пищевой пакет с хурмой, с плодами хурмы добавляем несколько яблок, любые яблоки, и завязываем пакет, чтобы в это пространство не поступал воздух. На третьи сутки все наши плоды хурмы стали мягкими и вкусными. В сладкой консистенции плода практически не ощущается терпкости. И второй способ, он позволяет получать вот эти витаминные плоды быстрее сладкими, и самое главное, иметь эти плоды очень долгий период, столько, насколько хватит холодильника, вернее морозилки. И вот этот способ более ускоренный, но более длительного использования. Для этого нужно иметь морозилку холодильника, рабочую морозилку холодильника. По совету наших друзей мы помыли плоды, высушили их и поместили вечером плоды в морозилку. Утром их вытянули и разложили на тарелки, оставив в кухне размораживаться. Через несколько часов плоды согрелись и стали такими мягкими-мягкими. При разрезе их из мякоти стал вытекать сладкий нежный сок. Какая же это вкуснятина!
Вот уж правы те, кто называют плоды хурмы пищей богов. Настоящее райское наслаждение, которое напоминает густой кисель или вот нежный свежий мармелад. Делимся опытом наших друзей со всеми. Теперь каждый, кто не выращивает хурму в своем саду и не покупает ее из-за терпкого танина, может воспользоваться этой подсказкой. Несозревшие плоды хурмы можно превратить в полезную и вкусную витаминную еду, в которой так много ценных веществ. Здесь и витамины, витамин С, В1, В2, провитамин А, бета-каротин и другие витамины, а также нужные организму человека микроэлементы – железо, кальций, марганец, калий, йод, медь, натрий, магний, фосфор и некоторые другие. Наш сегодняшний выпуск о превращении несозревших плодов хурмы в райское божественное наслаждение вкусом подошел к завершению. Мы прощаемся с вами всего-навсего до следующего выпуска. Ну а выпуск, как всегда, подготовили авторы канала Раиса Греченко и Александр Волик. И мы благодарим наших друзей за то, что сумели нам доказать, что эти плоды должны быть в нашем рационе питания, и эти растения тоже должны быть в нашем саду. Благодарим Мария, Юрий, Павел за эти важные подсказки и ваш опыт. Ну что ж, мы на этом завершаем выпуск, прощаемся с вами, желаем вам снова же обязательно крепкого здоровья, и пусть в ваших домах будет тепло, уют и мир. До новых встреч! Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Греченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра, смачного та здоров'я вам. А здоров'я можна покращити в ці похмурі, прохолодні осінні дні з допомогою ось цих яскравих помаранчевих жовтих плодів хурми. Ця рослина гарно росте та плодоносить в теплих країнах. І тепер ця рослина росте і на півдні України, і навіть в центрі України. Хурму називають китайським персиком, зимовою вишнею, а мені ж до вподоби назва така «їжа богів». Буває, що так і називають хурму, плоди хурми. І це дійсно справжня райська насолода, яку смакують боги, щоб весь час знаходитися в помаранчевому настрої щастя та радості. Ми декілька років придивлялися до цієї рослини у наших друзів. Вони в своїх садах вирощують ці рослини. І збирали різну інформацію про цю дивовижну рослину. І нещодавно придбали перші саджанці. Завдяки нашим колегам по садівництву Марії, Павлу та Юрію вже маємо більш повну практичну інформацію по технології вирощування хурми. Крім технологічних підказок, ми маємо вже і перший досвід правильного підходу до харчування смаковитими плодами. Із-за високого вмісту таніна в недозрілому плоді хурми ці плоди мають такий терпкий смак. І ось, щоб плоди хурми стали солодкими, без специфічного терпкого смаку, ми стали використовувати такі способи наших друзів. Нам вони підказали. І ось перший такий, він декілька днів готується, а другий дуже швидкий. Але давайте по порядку. В першому способі беремо продуктовий пакет з твердими недозрілими плодами, закладаємо їх і сюди ж ми кладемо яблука любого сорту. На третю добу плоди стають всі м'якими і солодкими. А другий спосіб більш скоріший, але він вигідний тим, що можна використовувати плоди дуже довгий час взимку, якщо їх у вас багато. І так, він
цей спосіб такий. Для цього потрібно помити плоди, просушити і закласти їх в морозилку холодильника на заморожування. Після цього ми ввечері це зробили і зранку витягнули із холодильника декілька плодів і розклали на тарілці, залишили в кухні на столі. Через декілька годин ми повернулися до наших плодів хурми. І ось смакування цих помаранчевих вітамінок – це ж просто райська насолода. Яка ж це смакота, смак неперевершений. Дійсно це їжа богів, ніжна, солодка, така м'якоть, ніби ніжний кисіль або свіжий приготовлений мармелад. Смакота. Ділимося досвідом наших друзів, а тепер і своїм досвідом уже підготовки плодів до використання в їжі, для того, щоб не боялися, купували тверді, недозрілі плоди. Ви можете їх перетворити самостійно в дуже смачну та корисну для здоров'я страву. А користі в плодах хурми дуже багато. Тут є вітаміни С, В1, В2, провітамін А, бета-каротин, яблучна і лимонна кислота. Є такі елементи живлення, як залізо, кальцій, марганець, калій, мідь, йод, натрій, магній, фосфор та інші корисні мікроелементи. Ось і завершується наш сьогоднішній випуск, який підготували автори каналу Раїса Горіченко та Олександр Волік. Насолоджуйтеся смаком цілющих плодів хурми і шукайте місце для того, щоб посадити саджанці цих рослин. А у ваших оселях бажаємо, хай завжди буде мир, тепло та затишок. Побачимося, почуємося в наступних випусках каналу. На все добре!